Все государственные органы должны ввести электронный документооборот. Это позволит увеличить эффективность работы госорганов в целом, а также существенно сократит время на решение поставленных задач. Центральный аппарат Министерства цифрового развития внутреннюю корреспонденцию и в то же время некоторыми госорганами внешнюю корреспонденцию проводит в электронном формате. То есть документооборот у нас производится в электронном формате. Весь пакет документов, которые к нам поступают, мы видим в системе электронного документооборота Инфодокс. Здесь ведется учет каждого документа, и каждый документ архивируется. И мы здесь видим исполнение каждого документа. Кроме этого, для нас очень удобно. Поисковик работает. По каждому документу у нас вся информация под рукой. В настоящее время уже ряд ведомств работают с системой электронного документооборота. Между тем, в ближайшее время все главы Айлук-Муйты должны отчитаться по итогам первого квартала. Буквально в каждом регионе проводится аттестация местных органов власти по электронному документообороту и предоставлению электронных услуг населению. По системе электронного документооборота безбумажную работу уже начали вести Министерство иностранных дел, Министерство экономики и коммерции, Министерство цифрового развития, Национальный статистический комитет, Министерство юстиции и сама администрация президента. То есть мы на сегодняшний день в администрацию президента уже в бумажном виде документы не направляем. Кроме того, из 452 Айлук-Муйты подключено уже 400 Айлук-Муйты, из 7 полномочных представительств президента в регионах подключены 6, из 32 городов подключено уже 29. Между тем, Кабмин утвердил план мероприятий по реализации национальной программы развития страны до 2026 года, в котором цифровизация является одним из основных направлений. Это позволит в первую очередь обеспечить безбумажный документооборот, то есть полностью перейти на цифровизацию в этом направлении. Помимо этого, в течение 6 месяцев все государственные органы и органы местного самоуправления должны перейти на эту систему. В целом по цифровизации сейчас ведется очень активная работа. Принят новый план действий Кабинета министров до 2026 года, и в рамках этого плана предусмотрены все проекты, которые ранее были реализовывались в рамках программы цифрового Кыргызстана и других программ по цифровизации. Цифровизация госуслуг и в целом электронный документооборот существенно облегчит жизнь кыргызстанцев. Отметим, масштабная цифровизация в стране началась 3-4 года назад. За это время уже заметны существенные успехи в этом направлении. Отметим, также цифровизация поможет сократить расходы на приобретение канцтоваров и макулатуры. Дастан Гасканов, Азамат Хадыртоктоев, Алатау 24.